У кожного чоловіка є куточок на землі, де він народився, де мати приклала його першню до своїх грудей, де люди, такі знайомі і близькі, пам'ятають себе. Так ось, цим родним куточком для мене з'являється наша родна, моя родна вёска Кам'янка. Ось однойчі, по гостинці, обсадженим стройними тополями, їхав у своїй кареті пан. Много годов тому назад у вёсці Кам'янка біло ще два серці. Через наш, проз наш сад по діагоналі з вугла на вугол проходила калішті у початку 20-го стагоддя железная дорога, вузкоколейка. Жить было очень тяжело. Немцев тоже помню, но тоже они были иные. Я, короче, на мой взгляд, агрессивные. Ну, передали, чтобы мы эвакуировались, потому что условие, что теперь костел, на этой башне сидел снайпер. Пришло две похоронные матки, что пропал без вести одна, другая, что погиб вроде. А он потом явился живый. Выживали, как могли. От государства помощи мы тоже великой не имели. 70 рублей давали на нас троих. Ой, у Кам'янці было 765 человек. На танцы ходили, будучи в 8 классе, у Аношки, потому что у Кам'янці был клуб, але вельми мало было. Молодежь збиралася, ще молодь основным у Аношках. Я же говорю, гудела вёска от гулянок. А гуляли не только приглашенные, их теперь запрашивают на застолье, и только те участвуют в этих мероприятиях. Гуляло все село. Были танцы трохи кепсковатые, потому что постоянно были драки, как танцы, так и драка. Когда мы поглядели, что у нас набралось шмат материалов, так мы решили, что откроем музей. И отвели на своей усадьбе самый пригожий куточек. Нагорная Нина всю Кам'янку подняла, прямо подняла на ноги. Як ж думаешь про Кам'янку, душа болить. Такой Кам'янки больше не будет. Не было и не будет. Ой, многих теперь нема, многих нема. А и памяти все люди нема. Отцветаешь, моя дровенька, улетают твои журавли, и дорог тех почти не осталось, по которым когда-то мы шли. Не вернуть тех закатов, рассветов, не вернуть безответной любви. И порою нам кажется, что мы молодыми совсем не были, а ведь были и юность, и радость, а ведь были и слезы потерь. Все мы помним тебя, дорогая, только ты нам, пожалуйста, верь.